Доброго времени суток, мои ребятки. Некоторые новички в Demon's Souls задаются вопросом, как же получить хоть какое-то дыхание. Для новичков я рекомендую использовать дыхание ветра, лично как у меня, а также оно подходит для фарма боссов и другого. Чтобы его получить, мы должны от местности равнины Окуя пройти, как показано это на видео. После этого вы должны подойти вот к нему. У вас должно быть 20 рогов демонов. У меня лично их 0, потому что я уже получил дыхание ветра. После этого, когда вы с ним говорите, он у вас просит 20 рогов демонов. Вы ему их отдаете, а после начинается битва. Если вы его убьете, то получите первую карту ветра, что очень полезно. После этого вы можете идти на отбор. Надеюсь, всем помог. Пока.